Прежде чем в Греции настали темные века, отважный смертный стал равным светлым богам. И вот Кратос воссел на троне, став новым богом войны. Но во сне он видел свою семью. Семью, убитую им самим. Но длани смерти к нему не простерлись, и вещи и сестры не властны над богом. И день настал, и смертный, легенда Кратос, решил отомстить. Моя месть свершилась. Братья мои, мы рождены в борьбе. Мы одержали великую победу и положили начало царствию богов Олимпа. Олимп зиждется на подземном мире. У корней его течет река душ. Олимп появился из бездны хаоса. Он рос, а вместе с ним росла и наша мощь. Мы создали мир процветания, мир благоденствия, мир, живущий в довольстве в тени моей горы. Которая стала олицетворением абсолютной силы и могущества. И вот настал день, когда нам был брошен вызов. Смертный Кратос желает уничтожить все, что было создано. Братья! Забудем о тех обидах, что так долго разделяли нас. Мы объединимся против дерзкого смертного, и я сотру его с лица земли.
неопалим и будет вечно. Зевс, твой сын вернулся. Я не свергну тебя с Олимпа. Бросаешь вызов мне, смертный, олимпийскому богу? Истинный воин не прячется, Посейдон! Выйди из моря и сразись со мной! Я научу тебя почтительному отношению к богам! Yeah.
Зевсу стоило оставить тебя там, где тебе место. Неважно, сколько богов падет, среди нас всегда найдется тот, кто сразится с тобой. И они все падут. Гибель Олимпа — это гибель всех нас. Так готовься встретить смерть, Посейдон. Что будешь делать, отец? Теперь тебе не спрятаться за спиной Афины. Афина мертва. Из-за гнева, что сжигает тебя, Кратос. Что еще ты сокрушишь? Длани смерти не страшны мне. Вещи и сестры мне не помеха. А ты не доживешь до заката солнца. И месть моя свершится. Дерзкий мальчишка! Моему терпению пришел конец! А иначе мы оба падем. Промедление Зевсу на руку. Ради гибели Зевса ты спасла от смерти меня. Я спасла тебя ради титанов. Не отнимай мое право мстить. Будь внимателен, Кратос. Ты был пешкой богов. Вот и все. Зевс теперь не твоя печаль. Это наш бой, не твой. Эя! Душа моей власти. Yeah.
Помоги мне! Помочь тебе? Да, дитя, скорее! Я так страдаю! Я пыталась вернуться в битву, но... И не подумаю. Ты знаешь, у меня не было выбора. Ты должен помочь мне! Кратос! Неужто я ничего не значу для тебя? Ты нужна, пока полезна, Гея. Вот и все. Я должна сразиться с Зевсом. Титаны должны разрушить Олимп. Нет! Это моя война, не твоя! Кратос,
Я не забыл, что я у тебя в долгу. Спаси меня, как спас от Атланта. И тогда я отплачу тебе сполна. Если хочешь наградить меня, скажи, где искать пламя Олимпа. Пламя? Тебе не одолеть Зевса, спартанец. Ты только погибнешь зря. Волнуешься за мою жизнь, Гелиос? Подумай лучше о своей. Береги силы солнца! Одолеть Зевса, ты должен войти в пламя и впитать его силу. Ты лжешь, Гелиос! Гефест сказал, что пламя убьет любого, кто его коснется. И ты поверил? Этот несчастный давно утратил милость Олимпа. Именно поэтому я ему верю. Моя смерть не приведет тебя к Зевсу. Тут ты очень ошибаешься. Ah!